Когда на меня навалилась беда, и шел я по отчему краю. «Отдай свою боль мне», — сказала вода, по горному склону стекая. Сказала мне высь: «Обернись к небесам, и в сердце растает тревога. Спокойно иди, я тебя не предам», — тихонько шуршала дорога. «Взгляни на мои голубые снега», — чуть слышно горами шептала. «Приляг на траву», — поманили лука. Прилег я, и легче мне стало. И стало все просто, и понял я вдруг, иного не надо мне рая, а только дорога до речка, до луга, до неба родимого.